Никогда не верьте дизайнерам. Посмотрите, что находится за моей спиной. Если вас еще не вытошнит, встаньте, пожалуйста, вот сюда и посмотрите, что находится вот здесь и вот здесь. Стошнило, но при этом на рендерах, на дизайне это выглядело красиво. Никогда не ведитесь на красивые рендеры, потому что дизайнеры стараются просто отработать свой хлеб и сказать: я же не зря столько денег взял, посмотрите, сколько я вам геометрии интересной нафигачил или нафигачила. Но это все в реальной жизни смотрится плохо, а в исполнении очень дорого. Именно поэтому стены и их отделку нужно доверять только мастерам земсбазы. Они знают, как их сделать красиво, но в то же время недорого, долговечно и практично. Я их этому давно обучил. Запомните, земсбаза.ру, а не вот эта вот дизайнерская красота. До свидания.